Здравствуйте, в эфире программа «Интервью». И я представляю гостя в студии Константин Толкачев, председатель Государственного собрания Республики Башкортостан. Константин Борисович, здравствуйте. Добрый день. У нас сегодня с вами знаковая встреча. И сразу несколько поводов для того, чтобы поговорить, пообщаться в студии. Во-первых, это 2025 год, знаковый все-таки год для Госсобрания, завершение своего рода сезона. Вот с каким итогом мы подходим на сегодняшний день? В этом году мы отметили 30-летие со дня образования Государственного собрания Курултая. Первый созыв начал действовать в 1995 году. Много было сделано за этот период. Создана достаточно сильная правовая система, которая достаточно уверенно обеспечивает решение задач, стоящих перед нашей республикой в рамках той компетенции, которая отведена ей федеральными законами и законами нашей республики. Что касается нашей весенней сессии, то я отмечу, что она была достаточно продуктивной. Просто одни цифры, несколько, если вы не возражаете. Было принято более 100 законов, которые уже подписаны и вошли уже в кровь и плоть регулирования общественных отношений в рамках нашей республики. Второе, мы приняли порядка 270 постановлений Государственного собрания, как нормативного, так и ненормативного характера. 450 федеральных законов мы рассматривали на своих заседаниях, тоже критически подходили, рассматривали, какие-то одобряли, с какими-то возражения направляли. Ну и, наверное, порядка 40 законопроектов от наших коллег из других субъектов. Но много было еще других разных мероприятий, которые также в рамках заседания Государственного собрания его комитетов рассматривались в текущей сессии. Константин Борисович, я понимаю, что все законопроекты, как дети, да, и родные, и близкие, выработаны, душа вложена в них. Но какой, может быть, вы все-таки отметили больше всего? Какой ключевой и какой, может быть, такой основополагающий на сегодняшний день? Ну, я всегда придерживаюсь понятия иерархии законов. И в этой иерархии функционально ведущее место занимает, конечно, Конституция. Мы в рамках этой сессии приняли закон об изменениях Конституции нашей республики. Вот это, конечно, главный закон. В связи с чем это было принято? В связи с тем, что был принят ряд законов, которые вводят понятие публичной власти в конституционно-правовое пространство, и в рамках единства публичной власти как раз гармонизируются отношения между органами государственной власти нашей республики и муниципалитетами. Все они входят в рамки единой публичной власти. Конечно, это ведущий закон. Что касается других документов, которые традиционно принимались Государственным собранием, я бы отметил, знаете, уникальный документ по своему характеру. Это реестр национального наследия нашей республики. Впервые он получил конституционное закрепление, но и в рамках этих конституционных положений мы приняли этот закон. Очень важный, значимый закон, который как раз проводит идею идентичности нашей республики, идентифицируются многие знаковые, как материальные, так и нематериальные объекты культурного наследия. Я просто для примера приведу. Как раз вот парк Шульганташ, это очень такой знаковый момент. Мурадымовская пещера. Далее наследие такие нематериальные, как башкирский язык, эпос Урал-Батыр и много-много других документов. Они получают высший уровень защиты, это конституционного характера. Ну и кроме того, мы предоставили возможность данным законом каждому муниципалитету определять в рамках своих муниципий как раз тоже объекты культурного, материального и нематериального наследия, которые могут закрепляться и охраняться уже возможностями муниципалитетов. То есть реестр пополняется, может пополняться? Безусловно, очень много дискуссий было, что туда невозможно, как раз всему есть пределы, поэтому долго мы отобрали наиболее значимые. Константин Борисович, а я не могу не спросить, как журналист, о законопроекте, который касается моих коллег. Башкортостан – один из первых субъектов в России, который принял законопроект о военных журналистах. Вот насколько, может быть, сложно велась работа в этом направлении, раз уж первые? Знаете, не одни из первых, мы первые.
пока другие субъекты только приглядываются, она крайне необходима. Это назревшая была идея. Мы неоднократно, я в том числе, выезжали в зону, где проводятся боевые действия, и всегда нас сопровождали наши журналисты. И я видел, как часто они, рискуя своей жизнью, добывают информацию, правдивую информацию, которая необходима для того, чтобы мы руководствовались и пользовались знаниями реальной обстановки, а не то, что нам преподносят. Это крайне необходимо. Вижу, как они зачастую рискуют своей жизнью ради того, чтобы добыть нам достоверную информацию. И это наш долг – защитить их, чтобы они гарантированно были в случае непредвиденных ситуаций. Все-таки война есть война, и журналисты гибнут. Поэтому мы установили меры их защиты. Установили статус военкора. Ну и будем добиваться, чтобы в любом случае он обязательно был реализован, этот статус. Раз уж мы коснулись темы спецоперации, с самых первых дней начала спецоперации башкирский парламент начал работу над теми мерами для поддержки как самих бойцов, так и семей СВО. Сейчас их количество приближается уже к 50, если уже не больше 50. Какая работа планируется дальше вестись, может быть? Какие еще направления появились актуальные сейчас в этом? Мы уже более 30 законов приняли, которыми установлены 54 меры поддержки бойцов СВО, которые находятся в зоне проведения боевых действий, так и членов их семей, родственников. На них тоже распространяются те положения наших законов, которые мы принимаем. Ну а дальше будет как раз движение нормативного регламентирования, пребывания в зоне СВО, как раз повышение их статуса. Далее, видимо, все в мире имеет не только начало, но и завершается когда-то. Далее будет, видимо, целый ряд нормативных документов, которые позволят им быстрее обеспечить их ресоциализацию, возвращение к мирной жизни и, наверное, восстановление того статуса, который до начала боевой операции они имели. Современные депутаты сейчас как будто, знаете, может быть, не хочу обидеть предыдущих, но тем не менее, современные депутаты более открыты, очень много общения, очень много выездов по районам. Этот тренд мы специально задаем для того, чтобы услышать людей на всех уровнях. Вы знаете, цифровизация, она стала достоянием абсолютно каждого человека. Мы активно используем как раз возможности и достижения нашей цивилизации, в том числе цифровой, используем все методы для налаживания коммуникаций. И каждый избиратель, он всегда услышан нами. Мы реагируем на любые потребности, запросы, вопросы, которые возникают. Но не все, мы, конечно, не волшебники, не все можем решить. Где-то мы направляем запросы, порядка 2000 запросов только во время этой сессии мы уже направили органам государственной власти. Имеется в виду, прежде всего, исполнительная власть, муниципалитеты, которые тоже участвуют в реагировании и решении тех, наверное, просьб, которые содержатся в этих пожеланиях, предложениях, запросах. Ну и отмечу, что касается депутатов, то у нас тренд такой. Мы просто требуем, чтобы каждый депутат имел свою страницу, чтобы постоянно находился в состоянии постоянной связи с своими избирателями и чтобы всегда реагировал, принимал участие во всех мероприятиях, которые проходят на территории тех избирательных участков, от которых он избран. Кроме того, у нас по партийным спискам мы тоже обращаемся к ним с просьбой, иногда с требованиями, чтобы не забывали о своих депутатских обязанностях. Депутат работает, это одна из главных сфер его применения сил в избирательном округе, поэтому он должен работать качественно. И когда какие-то есть недовольства со стороны избирателей, это является предметом рассмотрения комиссии по этике. Она у нас представлена тоже достаточно полно из числа всех членов фракции, которые действуют в Государственном собрании. И после того, как ему выскажут все недовольства со стороны избирателей, меняется отношение к выполнению своего положения, входящей в структуру его депутатского мандата. А в весеннюю сессию не было таких случаев, когда приходилось именно? Было неоднократно. Поэтому, но у нас нет таких полномочий ни федеральным, ни нашим законом. Не предполагается, чтобы мы могли
лишать мандата того или другого депутата. Поэтому мы работаем с теми, кого избрали наши избиратели, и стараемся, чтобы они в полном объеме выполняли те обещания, которые не давали в период своего избрания. Константин Борисович, парламент Башкортостана выступал именно против реформы двухуровневой системы управления. Почему? Вы имеете в виду муниципального уровня? Да. Мы не поддержали те предложения, которые исходили в первоначальном варианте этого закона. Почему? Но дело в том, что лишать сельский уровень возможности обращения в местные советы, это, наверное, не для нашей республики. Большая территория, большое количество сельского населения. Но и кроме того, все-таки достаточно сложные коммуникации с районным центром. Многие населенные пункты находятся на удалении. Это значит потеря времени, потеря нервов и лишение возможности, даже иногда мельчайшие какие-то документы, незначительные справки, какой-нибудь, надо ехать в районный центр. Мы, конечно, не поддержали. Мы очень подробно общались по этому законопроекту с нашими избирателями, и все избиратели просили нас, чтобы сохранить эту систему, которая действует. Но федеральный закон в окончательной редакции принял возможности использования так называемой смешанной системы. Любой субъект может сохранить предыдущую двухуровневую систему муниципий и может, так сказать, одноуровневую. Но мы пока стоим как раз, чтобы сохранить на всей территории именно двухуровневый формат построения муниципальных органов. Константин Борисович, я понимаю, что весенняя сессия завершена. Есть ли у народных избранников отпуск? Он и есть, и нет. Я не открою ни для кого тайны, что каждый депутат у нас на своей территории обязательно участвует во всех церемониях, связанных с проведением вот этих прощаний с воинами, которые погибли, защищая нашу безопасность. Это обязательно. Во-вторых, у нас большая часть депутатов, это примерно 80 человек, они работают не на постоянной основе. Являясь депутатами, они совмещают с выполнением других своих обязанностей. Кто-то в ВУЗе, кто-то на производстве, кто-то в бизнесе и так далее. Ясно, что у них отпуск не совпадает не всегда с теми каникулами, которые установлены для наших депутатов, работающих на постоянном основе. Но и депутаты, работающие на постоянной основе, они участвуют, во-первых, во всех церемониях и многих-многих других мероприятий. Сейчас не то время, когда можно свободно предаться каким-либо формам отдыха. Сегодняшняя ситуация, она требует мобилизации напряжения всех сил и быстрого реагирования на любую ситуацию, которая, к сожалению, не остается стабильной. Константин Борисович, спасибо огромное, что нашли время, пришли к нам в студию, пообщались с нами, ответили на наши вопросы. Я надеюсь, что мы с вами еще не раз увидимся в студии и обсудим те вопросы, которые волнуют наших телезрителей. Безусловно, мы всегда открыты к любым форматам общения, особенно с телевидением. Спасибо. Спасибо огромное. Это была программа «Интервью». Спасибо, что были с нами.